В общем, наконец-то погода нормализовалась, более-менее дождя нету. Решил сегодня на велосипеде попробовать покататься. На Муравьиной хочу съездить, но сначала вокруг леса. Сегодня я взял стабилизатор, посмотреть, как он работает. Неудобно, конечно, его возить, но посмотрим, как он снимает. Телефон, правда, я использую старый, потому что новый он большой для него, не удерживает. Глючит. Держать, конечно, удобнее, чем в руках. Лишь бы не упасть, я не очень хорошо езжу на одной руке. Как-то странно себя стабилизатор ведет. По этой дороге я хочу выйти на Воровскую и по песочной дороге доехать на ту сторону. По корням езжу, трясет знатно. Интересно, как стабилизатор отработает. Песок, корни, подъем. Очень медленный отклик, отклик. Смотрит вниз, хотя я смотрю вверх. Тут мне пришлось руль держать. И телефон знатно потрясло. Да почему не смотрит вверх? Руль сейчас держу двумя руками. Тормаживаемся аккуратно.
Вот она, воровская. Стабилизатор почему-то все время в пол смотрел, а не вперед. Вон тропа. Да, глючит, конечно, этот стабилизатор. Да что ты... Попробую перезагрузить стабилизатор. Так, вот она тропа песочная, многие люди ее не любят. Смотри вперед. Приходится под наклоном немножко держать, чтобы он вперед смотрел. Не знаю, мне нравилась эта дорожка. Да, она песчаная. Но это не проблема. Сегодня плюс 18, что ли. Я в шортах. Не может он нормально снимать низ. Глючит. Хотя он сколько? 8000 стоит. Херь это. Так, тут я двумя руками. Да, такой спуск и весь спуск глючу. Да что ты, сука? Вот этот песчаник. Да вполне нормально приезжается. И даже на скорость. Дело опыта. Березки. Я люблю здесь приезжать, здесь березки. Не очень удобно с этим стабилизатором. Он не смотрит, куда мне нужно. Нужно смотреть, проверять, куда он смотрит. Я-то думал, просто в руках держишь и все.
GoPro намного удобнее на груди. Но у GoPro качество ужас. Вернее, не у GoPro, а у Action. Короче, опасное место. Главное не упасть. Я здесь 2-3 раза точно падаю. Да что ты? Короче, не нравится мне на велосипеде ездить со стабилизатором. Он глючит постоянно. Да, он и зимой у меня глючил. Я думал, от холода глючит. Я, наверное, хочу просто стабилизаторы обычные, не электронные. Не понравился мне электронный. Люди гуляют еще, погода хорошая, суббота. Прикольно, да? Посреди леса дороги. Устала у меня рука, короче. Дальше я не буду снимать. Может, ближе к Волге сниму. Вот он, один из самых дорогих земель в Тольятти, порт-поселок. Жизнь пролетит, не успеешь оглянуться. Главное не промахнуться.
Про первую любовь ты будешь вспоминать с улыбкой, как в эту сказку с золотой рыбкой. Не пытайся заставить себя любить. В этом нет смысла, это нужно отпустить, и не стоит копаться в свои страдания. Когда будешь участвовать в соревнованиях, будь первым. Стремись к невозможному, по жизненному пути, ветвистому и сложному, иди уверен. Эти лежаки мешают снимать. Выбивают руль из рук. Новая братца, не бойся жить, не бойся задавать вопросы, бери от жизни все, увеличивай запросы. Не бойся просить. Твою же ебаные лежаки, блядь. Пока играет музыка, танцуй, свободной птицей по миру лети. И даже если не всегда везет, живи. Пока играет музыка, танцуй, свободной птицей по миру лети. И даже если не всегда везет. Всегда чего-то не хватает, плохо, что снег, плохо, что он тает, плохо, что в небе журавли, а не снится. Наша жизнь словно одна и та же страница. Взрослые сознательно предают друг друга, а дети... Юра! А вот опять зеленка. Главное, Красиво в этих коттеджах здесь. Бетонные блоки, чтобы машины не проехали. Хотя они вот здесь проехать могут. Красиво не понять. Почему я так снимаю? Потому что руль держу. Я пытаюсь переключить. Но он что-то долго не держит. Слишком тонко люби всех нас, Господи, тихо люби всех нас, Господи, громко. Иногда наша жизнь зарастает цветами, это значит, что
нам слишком тонко. Люби всех нас, Господи, тихо, люби всех нас, Господи, громко, люби всех нас. Хоть тут все и сгорело, но все равно красиво. Таких, как она, не водят в кино. Мне должно быть понятно уже давно. Из такой, как она, ничего не слепить, проще было бы взять. Так-то, в принципе, можно управлять. Если бы он стабильно работал, не глючил. С одной руки ездить можно. Сейчас будет горка. На ней я 45 разгоняю. Здрасте. Это у нас тут пост стоит. Когда когда слишком пожарная ситуация, выставляют посты, чтобы машины ездили. Простым людям можно. Эта часть дороги уже ведет не в новый город, а на зеленую зону. На Волгу, куда я еду. В прошлый раз не смог поехать, дождь был. Хотя, если честно, он прокапал немного, и можно было спокойно поехать. Это позже он очень сильно накапал. Здесь горка скоростная, даже очень скоростная. Ох ты, блядь. Поэтому буду двумя руками руль держать. Правда, как я отторможусь, блин, одной рукой не отторможусь. Там в конце поворот резкий. Алло. Оттормозить смог, но стабилизатор заглючил. Просто я одной рукой торможу, а тут спуск хороший.
что ты, блин, опять заглючил? Вот так-то не так много раз он и глючил. Зимой вообще без остановки глючит. Вот и радуга. Так, я здесь... Я как с одним тормозом боюсь улететь. Блять, никто нахуй не пропускает. Пиздец, блядь. Спасибо.